Все кончено, что знаю я, никто не будет знать. Как Эдвард Хайд, людей губя, терзал меня, никто не должен знать. В моих мечтах причина всех произошедших бед. Мой замысел нарушен, я имел благую цель, но нес лишь вред. Но одержимы. Переступил я добра и зла грани. На самом деле ты свободным стал. Думаешь, я соглашусь уйти? Если это так, мне жаль, но я бы не сказал, что легко отделаешься ты. Ты отражение в зеркале, только скинешь ты, стоит закрыть глаза. Да, я твое отражение, только рядом с тобой буду до конца. Ты только голос, который мне снится, ты только страшный предсмертный стон. Полночь пройдет, и тогда исчезнет он. Это все не сон, мой друг, замкнулся этот круг. Разум твой был разделен давно. Слушать тебя не желаю, выбора нет, ты теряешь власть. Ты не способен, я побеждаю, сердцем твоим наиграюсь сласть. Рядом со мной выживать обречен ты, смерть заберет одного из нас. Я жду, когда ты вздохнешь последний раз. Нет, жизнь моя не прервется. Черт помогать, никто разорвать не возьмется. Те путы, которыми связаны Джекил и Хайд. Для тебя все кончено, пропади. Нет, не я, только ты. Если я, ты со мной, но я уже стал тобой. Свои преступления, гори в аду. Мы встретимся там с тобой, Джекил.